Последние 20 с лишним лет нам рассказывают, что Путин у нас самый хороший, самый умный, а вокруг него все плохие. Не получается у них. Я думаю, ну, человек ответил даже, может быть, с анализом к Потом я стал надоело этим думать. А вот как и вот сейчас, как, как озарило. Я открыл метод управления Путиным. В чем он заключается? У меня две важнейшие составляющие. Путин считает и не безосновательно, что решение 50% проблем, то есть половины, от него лично не зависит. А вторую половину, или 50%, решается сами собой, без его участия. Поэтому Путин не нужен ни для первой половины, где решается само собой, ни для второй половины, которая от него не зависит. И в этом заключается главный смысл управления Путина Россией в течение последних почти четверти века. Вот такой Путин. Вот такой у нас лучший Путин и плохие все плохие. Он здесь не при делах. Ни при первых, ни при вторых. А он там нужен такой. Он нам такой вообще-то нужен. Многие, кто смотрит в интернете и видят ролики, знают, что я обычно говорю без всяких бумажек, что посылает меня Господь, то я говорю, от души, от сердца. Вот. Сейчас, сейчас, сейчас я вынужден прочитать свое выступление, потому что тема очень важная, тема очень напряженная. Я сейчас вам зачитаю, зачитаю свое выступление, слово в слово, потому что в ходе говорить живой речи могут возникнуть эмоции, вот, может занести куда-нибудь, а за это могут быть последствия. Вот этот текст проверим нашими юристами, здесь нет никакого состава экстремизма. Именно поэтому я сейчас его и читаю. Только вот это. Итак. Судари и сударыни, братья и сестры, товарищи, москвичи и граждане России, для русского народа и всех православных людей России тревожным набатом прозвучали слова патриарха Московского и всей Руси, священномученика и чудотворца Гермогена. Цитирую. «Да будут благословенные, которые идут на очищение Московского государства, а вы, окаянные московские изменники, будьте прокляты». Сегодня мы тоже живем в смутное время. Как и тогда, государственная власть в стране по своей сути является оккупационной, антирусской и в целом антинародной современная оккупация не обязательно связана с военными патрулями захватчиков на улицах столицы побежденной страны. Советский Союз потерпел поражение в мировой холодной войне. И сейчас, чтобы убедиться, что мы живем в условиях оккупации, достаточно просто выйти на московские улицы. Или прийти на рынок, или в магазин, или просто сесть в такси. Никакой оккупации войсками НАТО не надо вражеские войска в составе десятков миллионов иммигрантов, введенные в России нынешней, также иммиграционной, изменческой государственной властью для установления контроля над нами уже здесь. Оккупация уже здесь. Враг здесь, но мы будем честны перед собой. Необходимого национального сопротивления нет. В чем же главная и системообразующая причина безволия, бездействия, и бессильного уныния нынешнего русского народа. Сейчас я скажу то, что многим покажется неожиданным, непривычным и даже прямо не относящимся к делу. Главная причина в утрате нами религиозно-духовной основы русского образа жизни. Религиозное невежество основной массы русского народа таково, что не позволяет осознать, что наша материальная жизнь здесь на земле определяется нашей духовной связью с Богом. Мы на земле живем так, как верим и во что верим. Смысл жизни каждого человека в отдельности заключается в развитии, совершенствовании и приготовлении своей бессмертной души к ее применению Богом на небесах. Смысл жизни любого народа в исполнении замысла Божия для него на земле. Смысл существования всего человечества в производстве разума для божественного миростроительства Вселенной. Однако наше горькое горе в том, что в отличие от наших предков мы не можем найти в современных православных храмах той религиозно-духовной опоры, которая вела на духовную, на духовную и ратную брань Александра Невского, Дмитрия Донского, Минина и Пожарского, Суворова и Ушакова. Господь по таинству промыслу своему не дает нам ни патриарха Гермогена, ни игумена земли русской Сергия Радонежского, благословивших русских людей на борьбу за свое освобождение. Хуже того, само современное христианское вероучение поражено порчей ветхозаветного сионизма, а православная церковь ересью экуменизма, ересью новожидовствующих, ересью цареборчества. Что делать? Идти к Христу через молитвенное сработчество с Ним, моли Бога о том, что делаешь, и делай то, о чем молишь Бога. Так и обретем от Него силу Духа и силу воли для борьбы за свое освобождение. А может, сумеем и сможем победить и без этих, простите за грубую цитату, цитирую, поповских роскозней о Боге. Конец цитаты. Нет, не сможем. Нас, русских людей, сейчас угнетают не люди, за которыми стоит страшная, темная, интернальная сила сатаны, которые это слово сейчас с большой буквой. Это личность сатана. Вот уже 3500 лет орудующего на земле через свой изначально почвый малый народец. И сейчас захвативший государственную власть России. Нам нужно понимать и помнить, что только земное человеческое и материальное естество несопоставимость темной духовной мощи наших врагов. Успешно бороться против них и в конечном итоге победить нам удастся только подвящив себя к светлым, божественным христианским силам на небесах. Безусловно, для российских мусульман таким источником религиозной духовной силы является ислам, как и другие традиционные вероучения коренных народов России. Поскольку мы все-таки на протестной митинге, а не на научной конференции, очень кратко изложу суть этой идеи, которая ведет нас в борьбу против существующей политической системы. Флаг, надо быть, там, показать его. Вот. Ну, белый, вот он, белый, красный и черный. Русский надпись означает, что государство, образующим народом России, является именно триединый три единые русский народ. Остальные коренные народы России являются государство, составляющим народом нашей страны. страны. Именно их совместная, цитата, цветущая сложность составляет сущность русского, российской государственности в качестве примера для всего остального человечества. Христианский означает, что основу и кругольный кабель идеологии составляет система духовно-нравственных ценностей, с которыми пришел на землю наш Господь, наш Бог Иисус Христос. Сатализм означает, что в основе экономического способа ведения многоукладного народного хозяйства лежат такие социалистические категории, как общенародная собственность на все природные богатства в недрах земли, все водное пространство, листа и земли, стратегические промышленные и другие предприятия, полный государственный банковский контроль за всем денежным обращением в стране, действительно бесплатное здравоохранение и образование на всех уровнях. Соответственно, белый цвет флага символизирует белый божий свет с небес. Красный – цвет социальной справедливости и красу России. Красная это красивое по-русски. Черный – это наша родная мать земля. Золотистая восьмиконечная звезда – покров и свет Пресвятой Богородицы над ее российским домом на земле. Вот эта идея уже многие годы ведет меня в борьбу. Хотелось бы, чтобы другие люди поняли и приняли это учение. Но реальная общественно-политическая деятельность по своему содержанию, конечно, шире этой или иной идеологии. Поэтому в заключение скажу так. Какая идея, какое знание ведет тебя русский человек в борьбу за освобождение России, с тем и иди. После победы Уже в ході духовного зраждення і національного строїтельства будем спорити і доказувати свою правоту. Всі на борьбу за духовне національне політичне і економічне освобождение. Долой денежно фінансову кабалу в місті Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо. Бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.